Друзья, всем привет! С вами Роман. Пробег у меня на сегодняшний день 4275. Хотел рассказать, появилась у меня такая, скажем, небольшая маленькая проблемка там. Скрип в средней части торпеды. То есть примерно вот где-то здесь. Вот. Я понимаю, что там у многих есть там, разные проблемы. Там скрип. Бывает такое. С каждым автомобилем бывает. Не обязательно с H9. Вот. Что именно конкретно у меня? Как я и сказал, вот в этой части, средней, есть скрип. Но есть одно но, как говорится. По общему пользованию, по ровной дороге, то есть этого нет. Даже если у кого-то такое может существовать, он может это и не увидеть, если по ровным дорогам ездить. То есть лежачий полицейский не будет. Попали в ямку, не будет. Именно по пересеченной местности с такими перепадами, когда машину раскачивает маленько, вот это и случается. Я хотел заснять буквально вчера такой видос, чтобы было понятно, но на видео это не слышно, честно. И хотел решить эту проблему там силиконовой смазкой, в плане в швах пробрызгать. Сделал это не помогло. Вот. Есть комментарий у Виталия, человека, который я видел, написал, что где решетка динамика, вот средняя, там получается есть скрип. Я это заметил. И вот у меня такое случилось. Но у меня это случилось примерно как начались, скажем так, низкие температуры. Или просто начался, не знаю. После там 2500 километров, скажем так. Не сказать, что прям навязчивый такой, бывает. Слышно, да, немножко так, дискомфорт составляет. Не критично, но есть. В итоге что? Я думал, что это решетка этого динамика. Решеточка эта. Я ее снимал. Вчера снял и проехался без нее. Скрип есть. Думал, что вот этот пластик, где барометр, компас, он такой у нас немножко дешманский. В каждой машине есть дешманский пластик. Не надо говорить, что там на H9 все дешево. Ни хрена здесь не дешево. Ни хрена, тоже не он. Ну и что? Прокатился без этого и выявил, что вот под ней, под решеткой динамика, вовсюду стоит черный пенопласт. Его туда тоже запихнули. То есть у кого есть скрип, бывает получается, перед лобовым стеклом вот этот пластик, и кажется, что там что-то скрипит. Это не этот пластик. Это опять пенопласт. Черный пенопласт. То есть, понятно, что не на каждой машине его туда запихивают. С одной стороны, хорошо, понятно. Он где-то примерно 2 сантиметра толщиной. То есть, это и теплоизоляция, получается, и какая-то шумка. Был ролик у меня, я рассказывал, то, что у меня сзади скрипит, когда я раскачиваю машину сам, и скрип был. Между бампером и рамой задним лежит пенопласт. И вот он скрипел. Кстати, сейчас я проверил. Скрип прошел.
самоизлечился, скажем так. Вот. И когда я снимал эту решетку, ехал и зажимал руками, через отверстие там есть, и скрипа не было. Это пенопласт. Но не каждый сможет это попробовать, потому что не в том плане, что не сможет снять эту решеточку, а в том плане, что у меня просто нет динамика там. Это зависит от комплектации. У меня там нет динамика. Так что, кто думает, что там есть динамик в комплектации комфорта, его там нет. Разочарован я? Нет. Без разницы мне. Музыка все равно неплохая. Я не меломан. Мне это как-то сильно не интересует. Просто для тех, чтобы знали. Динамика там нет. Поэтому я и смог прочувствовать все это, что там именно поскрипывает. Это пенопласт. Вот как бы так, друзья. Кстати, когда снимал вот этот пластик, на каждом пластике в автомобиле есть штамповка. Когда, в какое время он сделан, год и месяц, и время. У меня он сделан 21 год, 4 апреля. Он может разниться, каждый элемент автомобиля в пластике. Фары там, пластик, какие-то элементы, он может разниться, получается, от месяца до 3, а может и больше. И вот скажите мне, друзья, когда я там бывает комментарии и у других читаю, у меня машина сделана в таком-то месяце. А откуда вы это берете? То есть у меня не то, что я там предъявляю что-то, просто мне интересна эта информация. Откуда вы это берете? Вот я не знаю, в каком месяце именно у меня был полностью изготовлен автомобиль. Вот это мне очень интересно. Я еще очень давно задавался этим вопросом. И вот люди пишут, а вот у меня в таком месяце сделано, а у меня в таком месяце сделано. Не понимаю. Где можно найти эту информацию? Или они отталкиваются, когда они его купили? Непонятно мне. Так что так. Посмотрим, как будет в летнее время. Будет скрипеть или нет. Потому что в летнее время этого не было. А в зимнее как бы есть. Ну, с другой стороны, это предрассудки. Ну, машина разогревается. Ну, не знаю, посмотрим. Так что ладно, пишите комментарии. Пообщаемся. Всем счастливо, друзья, моим подписчикам. Всем пока.